Всем привет. Значит, ребят, проблема такая. Скрипит сцепление. Может, кто подскажет, что что-то знает, в чем причина. Но скрипит сцепление как? Скрипит где-то в коробке. Значит, предыстория. Сломалась вилка. Заехал к парням на станцию. Скинули коробку. Поменяли выжимной. Потому что на вилке одна лапка сломалась. Одной лапкой только нажимал. Ну и поменяли диск сцепления. Правда, не знаю зачем. Поменяли, поставили. Все, поехал. Проблема осталась. Потом, значит, заехал опять к парням. Уже к другим. Скинули коробку. Сказали, значит, что в предыдущий раз, когда снимали, не посмотрели корзину. Корзина, лепестки немножко кривые. Съездил, купил корзину. Выжимной оставили старый. Вот. Диск сцепления сказали купить новый, потому что, возможно, из-за корзины тот могло повезти. Ладно, купил, поставил. Вот проехал где-то опять около 1000 километров. Опять скрипит. Скрипит вот так вот. То есть педаль идет как-то рывками. Очень туго так. Вот. Еще раз повторю, что скрип именно в коробке. Ни тросик, ничего. Потому что я уже перебрал все. Снял тросик. Он мне не понравился. Ладно. Купил новый, поставил. Все, он идеально работает. Снял втулки на педалях. То есть все промазал, все нормально. Смазал даже бабышку на тросике, которая на вилку надевается. Что думал, может она даже. Но это все не то. Как бы я даже не знаю, что там может скрипеть. Ну как бы вот. Факт остается фактом. Такая вот штука. То есть еще раз повторю, что как бы педаль идет не мягко, а с какими-то рывками. Вот. Может, то, что знает, то, что подскажет. Смазывал в коробке, значит, снимал заглушку. Как говорят, что она может скрипеть, вилка там. Как бы ливанул туда маслица. Но в итоге ничего не помогло. Заранее спасибо за полезные советы. Всем пока.